Фермер увидел, как сородичи издеваются над козленком и не дают ему спокойно жить. Поэтому он принял решение забрать его и вырастить отдельно от стада. Козленок был очень милым и стеснительным. Его так запугали, что иногда он даже боялся поднять голову. Он спокойно принимал всю помощь и был, наконец, спокоен и не боялся за свою жизнь. Козленок был очень послушным и легко учился. Скоро он подружился с собакой хозяина и был с ней ближе, чем с другими козами. Наконец, козленок мог жить счастливо и не боялся быть один. Теперь у него появилась новая любящая семья. Козленок напоминал скорее маленького щеночка и был очень резвым. Он был верным другом фермера и всегда был рядом с ним. Козленок жил то в доме человека, то на улице, и ему везде были рады. Он рос добрым и здоровым, и фермер был счастлив, что решил забрать его и вырастить отдельно. Благодаря заботе фермера он стал таким добрым козленком.